Если вы зашли в транспорт, а родители не успели зайти, нужно выйти на следующей остановке и ждать их там. Не надо пытаться вернуться, они за тобой обязательно приедут. Или наоборот, если родители зашли в транспорт, а вы не успели, надо ждать их на той же остановке. Не надо пытаться их догнать, они за тобой обязательно придут.